Добрый день. Сегодня у нас амортизаторы Биштейн для Ланоса 19 019 956 B4 или же в простонародье газомасляные амортизаторы. Вот. Огромный плюс этих амортизаторов, что в комплекте с ними идет не только опора, но еще и пыльник и отбойник. То есть уже в готовой установке комплект без всяких вложений. Теперь можем их прокачать. Можем. Прокачивать. Одновременно можно два показать или по, ну, по очереди. Для начала они приехали в горизонтальном положении, поэтому их надо э, поддержать вертикально, чтобы они прогрелись. Вот. Э, после прогревания можно совершить прокачку. В принципе, газомасляные амортизаторы с 2017 года производства в этом не нуждаются. Но, скажем так, по желанию. Покупателей можем показать, как надо прокачивать. Так. Переворачиваем, сдавливаем, переворачиваем, отпускаем. Дожидаемся, пока амортизатор сам выйдет. И таким образом повторяем примерно 3-4 раза. Можно даже, допустим, 2 раза, если нету в крайних точках проблем. Амортизатор выехал. Есть где-то отметка на амортизаторах, где они сделаны. Место Можно ли это на... увидеть? На наклейке. Ну, второй не будем показывать. Второй так же? Самое. Примерно так же.